Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Козерог. Таро прогноз. Сентябрь. Знаки судьбы. Давайте достанем 3 карты, вот как знаки судьбы, или 3 ключевых события. Может быть, это будет связано с конкретными людьми. Или нам карты будут обрисовывать сферу жизни, вопросы. Возможно, это связано с какой-то информацией, новостями. Давайте узнаем. Итак, сентябрь. Для козерогов. С чем это может быть связано? Вот как 3 ключевых вопроса. Первый знак судьбы, второй и третий. Давайте откроем первый. Нам тут о чем? Ну вот ваша задача — изобилие, процветание, но вообще где-то и отдых может быть. Значит, как минимум нужно оценить, что я имею на данный период времени, что нужно сохранять, а что и смысл продолжать. Здесь тоже может быть такой своеобразный выбор, но тут больше на самосохранение. Вообще же эта карта говорит об отдыхе тоже. И может быть для кого-то из вас еще в сентябре ухватить теплые денечки и правда отправиться в отпуск, или, может быть, не отправляться в отпуск далеко, ну а где-то отдохнуть и дома. Вопросы дома, жилья иногда тоже могут проходить по этой карте. Для кого-то это как изучение, может быть, чего-то нового было, да, или дополнительные источники дохода. То есть все-таки денежная, финансовая тема, она на первом месте, вот как будто так. Но здесь это уже прогресс. Что это значит? Ну вот смотрите, 2 девятки, будут перемены, нам говорят. Может быть, вот этот выбор или все то, что я сказала, определиться, что есть смысл продолжать, а что нет. Выбор может быть, ну, таким непростым, потому что ведь это карта искаженного восприятия. Когда нам кажется или когда мы имеем какое-то определенное представление, может быть, и принципы, понятно, они тоже присутствуют, но они могут быть и ошибочные. Не добавляйте в какие-то рациональные вопросы, которые касаются, к примеру, документов, может быть, согласований, в том числе и юридических, самых разных вопросов и одновременно материализма. Вот не добавляйте туда эмоций, вот именно эмоций или какого-то вашего восприятия. Будьте беспристрастны. Для кого-то говорит: Наступило время, дорогой Козерог, режим труда и отдыха установить, потому что уставшие люди делают ошибки. У тебя сейчас на кону стоит что-то очень важное. Но если ты будешь постоянно, ну, как оглядываться назад, ведь всегда по 9 мечей буквально что-то приснилось, да, и что такое сон? Это вот, наверное, пережитая реальность когда-то в предыдущие дни, может быть, и в предыдущий какой-то далекий срок, но ситуация нас не отпускает. Или она закончилась, осадочек остался. Мы никак не можем, боимся даже отчасти открыть глаза. Может быть, и внутренние страхи, мои дорогие. Вот такое тоже может быть. Тогда как-то нужно рационально. Ну, а если у кого-то есть такой недуг, как инсомния, и если это недавно, может быть, есть смысл не смотреть какие-то сложные программы, передачи, фильмы, да, а наоборот, спокойная прогулка перед сном, подышать свежим воздухом. Ну, а для кого это уже хроника, подумать, может быть, и обратиться к специалисту. Что вас это означает? Для вас это может быть еще и какая-то личная история, которая связана с конкретным человеком. Может быть, и планы. Может быть, не все планы, которые бы вы хотели, они реализуются вот так быстро. Может быть, и вы сомневаетесь в человеке, и такое вполне вероятно. Хотя нам по королю кубков, это у нас колода ангелов-хранителей, знаете, такой очень честный человек проходит и надежный человек. То, что он говорит, как будто он, ну, свято в это верит. Вообще, это тот человек, который готов помогать, делиться. Не случайно в одной руке кубок держит, а другая рука на сердце. У кого-то это вопросы из семьи. Просто семьи связаны, может быть, и с родственниками, с вашими близкими или с супругами. Иногда, ну, может быть, для кого-то все-таки впереди 9 у нас выпадает. Ну, может быть, и в плане партнерских отношений вам нужно определиться, и тоже это сделать сложно. Ну, давайте узнаем. Перемены нам уже обещают 2 девятки. И к чему все идет? Какое-то однозначное решение вы должны принять. По пажу мечей мы можем даже сменить как направление, передумать. Прежде мы себя сориентировали в одном каком-то направлении, а тут нет. Тут мы понимаем, что, к примеру, нет смысла что-то продолжать. Здесь искренность и честность с самим собой.
И одновременно Его Величество выбор. Правда, у кого-то придется делать выбор, хотим мы этого или нет. К чему все идет? Ну вот, наверное, десятка воды нам говорит о том, что или десятка кубков. Она говорит, что все в ваших руках. Обратите внимание, у нас с вами колода ангелов-хранителей. И есть изображение ангелов. Но вот пока мы достали все 5 карт, изображения ангелов нет. Это о чем нам свидетельствуют карты? Все именно решаете вы. Зависит от какого-то вашего важного решения или важного выбора, к чему все идет. Счастье, радость, больше надежности или надежные люди рядом с нами, или решение некоторых вопросов, которые, знаете, так на глобальном уровне означают благополучие. И это и личная жизнь, это где-то и вопросы достатка, это и вопросы дома или взаимодействия, может быть, с родственниками или с теми людьми, которые вхожи в ваш дом. Может быть, даже в партнерских отношениях вы тут какую-то ревизию будете или выбор проводить. Так вот, к чему это все идет? Вам нужно определиться, словно кто с вами, а кто не совсем с вами. И вы знаете, тут сделать этот выбор будет, наверное, не так просто. Почему? Потому что по семерке это всегда некоторая путаница и воздействие со стороны. Вот вас могут к чему-то призывать или, ну, может быть, даже еще что-то обещать. Возможно, и какие-то новости такие внезапные, когда вот вы подхватились, и вы уже готовы куда-то мчаться. В этой колоде карт, посмотрите, очень так образно прорисовал художник. Нам молодой человек представлен. Да, он вооружился жезлом. И, кстати, жезлы с крыльями, да, то есть вот есть какое-то божественное благословление. То есть вы должны выбрать. Выбираем мы по этой карте всегда себя. Но это не что-то абстрактное, а скорее всего одно какое-то направление или одно какое-то ваше четкое желание, намерение, что вы готовы продолжать, когда вы готовы брать и ответственность, и, главное, вы видите, понимаете, к чему хотя бы на пару шагов вперед, к чему это идет. Ведь карта говорит о том, что вот сейчас вот на тебя будут воздействовать самые разные люди. Может быть и информация, может быть, мои дорогие, обстоятельства. И мы не меняем ни обстоятельства, мы не можем это изменить. Ну и точно так же людское мнение. Поэтому было бы ошибочно вот так с места в карьер подхватиться и куда-то мчаться, вот как этот человек. Обратите внимание, разная обувь. Явно одевался куда-то наспех. Даже не успел опомниться или подумать, а чего это я пойду куда-то, например, да? Или почему я буду этим заниматься? Или почему я должен сейчас согласиться? По этой карте мы должны иметь как минимум для себя пространство для маневра, отступить полшага назад, взять время и подумать или сказать «я подумаю», например, а не даже если нас кто-то подгоняет, а по этой карте нас именно подгоняют, чтобы мы кому-то озвучили свое решение, может быть, сказали «да» или «нет», или приняли однозначно чью-то сторону, а вот здесь полный нейтралитет, а все направлено где-то на самосохранение и собственные планы. Но сделать это нужно дипломатично. Вот такой знак судьбы. Иногда четверка воздуха, это второй знак судьбы, говорит, ну конкретно так и прописано, медитация. Мы можем что-то и передумать, потому что карта означает как и отдых, так и приведение мыслей в порядок. Как будто избавься и от ментального мусора, ну, может быть, у кого-то и дома. Мало ли, может быть, были ремонты, тоже надо выбросить хлам попросту, у кого-то банально. И когда мы очищаем пространство, наша жизнь, мы приходим в свой дом, но он какой-то уже другой. Он более чистый, проветренный, нет вот этих прежних старых запахов. Мы воспринимаем уже по-другому наше жилище, а это место нашей безопасности. Это туда, куда мы приносим все свои радости и беды. Наш дом нас всегда принимает любыми, но, видимо, может быть и уделить внимание, как и самому себе или самой себе, ну так и буквально тому месту вашей безопасности или где вы сейчас находитесь. Что это означает? Может быть, и другая какая-то история. Вообще хорошее настроение. И правда, у кого-то может быть отдых. По рыцарю кубков может быть и у кого-то признание в любви. Здесь могут быть радостные эмоции. Хотя и драматизм тоже идет по этой карте нам конкретно
говорят, ты тут не драматизируй. Вообще добрая карта, но она говорит, умей, Козерог, насладиться моментом. Будут перемены. Может быть, какую-то перезагрузку вам необходимо в сентябре сделать или набраться сил. Действительно просто отдохнуть. Вы сильные люди и могли какой-то, как повозку за собой, ну так иносказательно, воз какой-то тянуть на себе. Но, видимо, настоятельно уже не первая карта говорит, нет, тут и мысли в порядок, но и как-то ты себя порадуй, дорогой Козерог. Что это еще? Вообще держи баланс. Вот у тебя словно вот эта девочка по тоненькой жердочке. Тебе вот именно зачем-то нужно пройти по этому фарватеру, но при этом ни вправо, ни влево. Вам равновесие придется сохранять. Может быть, как раз на что-то не согласиться. Или уйти от решения некоторых тем вопросов так вот красиво, элегантно. К чему это все идет? Вам выпадает тройка и праздник. Праздник будет. Может быть, у кого-то выбор по части личной жизни, мы говорим, любовный треугольник. Тогда нужно рационально, тем не менее, подумать и в то же время услышать свое сердце. Не на ходу, не слушая советов со стороны, мои дорогие. Вот по части личной жизни определяйтесь сами. Сколько людей, столько мнений. Иначе все эти мнения законят вас, куда Макара гусей не гонял. Правда, посмотрите туз кубков. Тут как будто все высшие силы за вас. Да, здесь, с одной стороны, есть и возможности, как реализация, да, или надежды. Что-то тут осуществляется. Тут правда. Или это будет связано с тем, что вы сможете решить какой-то вопрос, или получить какой-либо документ, или поддержку вы в ком-то прочувствуете, да? Или, может быть, то, к чему вы шли, у вас вы видите, что, ну да, шаг за шагом что-то получается. По тузу кубков однозначно нас что-то радует. У кого-то это предложение руки и сердца, вот вполне вероятно. Мы все-таки все разные. Поэтому перекладывайте здесь на себя. И опять же карта говорит, слушай свое сердце, свою душу, интуиция. Она дает вам правильные подсказки. Может быть, какое-то время вы были вот так вот чересчур материалистичны, но, видимо, здесь пришло время соединить. Не все где-то в жестком материализме находится или в прагматизме, да, в таком. А есть то, что не подлежит рациональному. Это наши чувства, именно чувства, не эмоции. Это наша любовь, это наши где-то и симпатии, это наши близкие люди. И вот такие вопросы решать, как правило, сложнее, потому что с позиции логики не решишь ни один. Поэтому и нужно слушать интуицию. Так к чему же это все идет? Хотя какие-то возможности. У кого-то это может быть связано с переездом или, правда, решением какой-то запутанной задачи, вопроса, связанной с личной жизнью, я вижу так. Может быть, я могу предположить, что это и ситуация по работе, и вам хочется заниматься именно тем делом, которое вас радует. Все же кубковых карт больше, мои дорогие. Ну, чего бы дело ни касалось, четверка мечей нам говорит или четверка воздуха, а мечами, мне как-то пишут, что «Ой, одни мечи». Ну, давайте будем реалистами. А как обозначить интеллект? Явно не кубками. Ну и не пентаклями-то тоже. Или деньгами, да, финансы. Но и жезлами это напор, активность. Нет, это именно когда спокойные какие-то решения мы принимаем. Вот, видимо, в каком-то вопросе, в теме вам это совершенно необходимо. Не получается идти в две стороны одновременно, как будто один путь. И вот, посмотрите, ангел выходит вам навстречу. Вторая карта, которая с изображениями ангела. Поэтому тут может быть это известие. Или когда вы что-то услышите, или у вас что-то получается, это точно нужно продолжать. Тут будет какая-то радость, которая должна быть продолжена. Но это потребует от вас каких-то, может быть, и сложных решений. Третий знак судьбы. По шестерке кубков часто проходит ностальгия. Или наши прежние партнеры. Иногда и друзья проходят. Это то, что как в воспоминаниях. Вот могут быть воспоминания, хотя я допускаю, у кого-то человек о себе напомнит, тот, которого вы прежде хорошо знали, а потом по какой-то причине, может быть, ну,
связь оборвалась или, ну, что-то прекратилось, может быть, по такой причине, по которой вам и непонятно. Давайте, с чем это связано, узнаем. Но вообще, вы знаете, любая 6 по нумерологии – это победа. Вот здесь, смотрите, какие-то перемены, которые, ну да, себя сохранять, я уже не повторяюсь все то, что я сказала по первой позиции. Далее идет некоторая стабилизация, ну и от вас тут потребуется правильно оценить обстановку и услышать собственное сердце. А потом только, да, видимо, важное решение. И вот следом за этим важным решением или решимостью, только тогда приходит победа. И это не есть конец, мои дорогие, сентября. Шестерка мечей, опять же, волшебная карта. Она означает очень многие направления. Но главное – карта заслуженного успеха. Опять же, это не тот успех, вот который прямо на блюдечке с голубой каемочкой. Это то, что будет несколько позже. Но именно теперь, нам карта говорит, ты словно должен отплыть от прежнего безжизненного берега. Чаще всего в колодах изображают именно безжизненную какую-то пустыню, и человек толкает лодку, отплывает от нее. Там уже ничего не растет. Или там уже не раскроешь все таланты. Или какая-то ваша прежняя стратегия, тактика, она никуда не ведет. Вот тут могут быть очень важные темы, такие основополагающие, которые в конечном итоге означают ваше благополучие. Но это решимость и решительность сделать первый шаг. Вот, видимо, как и решимость, или решение, точнее, а потом решимость, вот, да, на решиться, это ж надо отойти от того, что привычно, то, что знакомо, или то, что мы считали, может быть, каким-то извечным постулатом и никогда не сомневались. А вот тут мы можем что-то переиграть. А также эта карта может как раз свидетельствовать о том, что вторичный доход, работа в интернет, потому что пространство, эфир, интернет – это все связано, мечи об этом свидетельствуют. Может быть, как вторичный доход, куда-то переезд или приезд человека к вам. Может быть, даже вы поедете к тому человеку, которого вы знали. Или человек, как из прошлого, где-то вы можете с ним пересечься. Или он даст о себе знать. Тут у каждого по-разному. А кто-то из вас оставит в прошлом свою ностальгию. И так вот кардинально какие-то перемены будут носить в свою жизнь. Повторюсь, мы все разные. Что это означает еще? Но все-таки нам показывают партнерские отношения. Скорее всего, профильтруете, словно причешете вы свое окружение в сентябре, мои дорогие козероги. Может быть, в сторону надежных людей. И пусть этот человек не совсем думает так, как вы, или воспринимает мир так, как вы, но он может смотреть в одном направлении с вами. Нам тут тоже два разных человека показаны, но они умеют увидеть какое-то одно направление. И значит, как минимум, какая-то дистанция нашей судьбы мы должны пройти вместе. Может быть, вы будете помогать ему, а он будет помогать вам. Или вы будете какое-то содействие. Но есть какой-то контакт, который явно будет продолжаться. Нам не говорят, надолго ли, потому что по шестерке воздуха тут, ну, дистанцию, как я уже сказала. Но, по крайней мере, мы смотрим на сентябрь. Ну, на как минимум месяц. Какие-то, может быть, и согласования. Или даже, пусть это человек из прошлого, и у кого-то это будет касаться личной жизни. И де-факто уже прекратились, например, отношения. Но де юре вы еще вместе. И значит, на предмет того, пока вы оформите де юре, есть какие-то контакты, может быть, и медиаторство, согласование, опять же выбор. Но вот есть что-то очень важное. Вы не можете это просто взять и бросить или взять и исключить. Все-таки я вижу, что что-то нужно продолжать. Это для вас нужно. Это в первую очередь именно вы в этом заинтересованы. Почему? Потому что где-то, если мы не подведем к какому-то итогу, или если мы с чем-то не определимся в плане даже партнерских отношений, то тогда какая-то вчерашняя ситуация завтра нам напомнит о себе, и, может быть, придется все бросать и переключаться на те вопросы, на которые мы не планировали. Поэтому вот есть какая-то подсказка в этом. Так вот, к чему же это все идет? Ну, все то, что я сказала. Более того, далее убыстряться будут события, как и информация, как и обстоятельства. Будут вообще как эпоха перемен, в которую мы с вами проживаем. И вполне вероятно, если вы собираетесь
две карты. Одна младшего аркана, шестерка воздуха, и аркан колесница уже старший аркан, которые говорят о поездках, о перемещениях, о переезде. И для кого-то это будет, может быть, банально, согласованиями связано, подписанием документов, каких-то контрактов, пересмотров, может быть, как вторичный доход, или как вы будете, ну, допустим, вы хотите что-то осуществить, как это будет работать закон. Вот, кстати, вы это тоже можете ездить по инстанциям или, может быть, юристам, у кого что, что-то согласовывать, определяться. Но перемещения, активности будет много. Но ведь эта карта ведет к успеху, мои дорогие. Поэтому если мы подзастрянем, вот почему важно вам с чем-то определиться, то тогда перемены мы не отменим. Они все равно ворвутся в нашу жизнь. Но мы будем к ним несколько не готовы. Но в этой карте сила желаний. Вот помните, сила ваших желаний, намерение и цель. Но прежде чем вы это сформируете, цель, нужно понимать, что может быть прогрессом, а что вас будет тянуть назад. Вот когда определитесь, тут конкретно прописано. Победа, мои дорогие. Но вы тут можете даже изменить отношение к конкретному человеку. Может быть, вы несколько предвзято думали, или вы представляли человека в какой-то одной, как в одних энергиях, да, или вот, ну, в каком-то одном ключе, ипостаси. Вот он вам представлялся. А тут человек откроется с новой стороны. И это не обязательно будет со знаком минус. Иногда мы можем передумать, например, даже о тех людях, с которыми у нас был конфликт. Есть ведь люди разные. Один затаится, а вам будет транслировать то, что вам хочется слышать или приятно слышать. А есть люди более открытые такие, знаете, ну, где-то и непримиримые. Они вот эту правду бросают нам как перчатку на дуэль. Мы сразу противимся, нам не хочется это слышать, нам не хочется вообще контакт продолжать с этим человеком. Потом время проходит, мы понимаем, елки-палки, он был прав. Ну или она. И да, пусть, может быть, такт где-то, да, он хромает у этого человека, но он открытый человек. И вот такого рода метаморфозы, пересмотры в отношениях у кого-то из вас тоже может быть. К чему же все идет? Вот приготовьтесь, что какой-то путь вы должны пройти в одиночку. И вот интересно, смотрите, вы как в эпицентре перемен, мои дорогие, с девятки Земли, и вот в центре благополучия, и то, что служит вашему прогрессу. В очередной раз повторяюсь, потому что дальше опять девятка, но старшего аркана. С одной стороны, вам никто не мешает, самому себе бы не помешать. И это где-то то, с чем мы определяемся или делаем выбор. Так вот, потом мы должны проделать какой-то путь в одиночку, рассчитывать на себя. И вот, ну, вы-то, и я должна сказать, всегда на себя рассчитывайте, потому что вы сильные люди. Но, может быть, что-то передумать, переиграть по ходу действий, по ходу пьесы вам точно придется. Будут, посмотрите, как и перемены какие-то стремительные, так и вот слушать интуицию, учиться, по крайней мере, для вас очень важно. Почему? Видимо, не все события, которые продлятся в сентябре, может быть, это будет вторая половина, конец сентября, не все можно проанализировать или рассмотреть с позиции рационализма и логики, а вот ваша душа будет вам давать правильные подсказки. Может быть, это вы будете даже, мои дорогие, как ментором, философом, ведь отшельник – это философ, отчасти учитель, к которому все обращаются за помощью. Он способен распутывать сложные вопросы какие-то, решать тайны, ну, и он может идти в одиночку. Не все люди могут выполнить какой-то свой жизненный путь, миссию, а вам как будто это предстоит. И обе карты изображения ангела. Вам как благословление какое-то идет. Но это не просто, потому что отшельнику никогда просто не бывает. Но, видимо, знаете, ведь это карта независимого человека. И опять же, того независимого отшельник ни с кем не спорит. И его невозможно купить, ни налезть, ни на грубость также. Он всегда на своей волне. Но если к нему обращаются за советом, то все-таки он более в лояльных энергиях, в дипломатии, мои дорогие. Вот такие энергии, к чему все идет, по крайней мере, видимо, вам это будет помогать. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые козероги. Я благодарю за вашу помощь, поддержку. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал.
И будьте счастливы, будьте любимы всегда.